Бабушка спрашивает у внука: это ты выбросил в мусор дуршлаг? Я выбросил, а зачем? Так он весь в дырках. Йоу, привет вам, пацанчики. Поиграем в симулятор мышки и узнаем, что же творится на самом деле в лесу. Но только не своими глазами, а глазами этой мыши. О, орех нашла. Нужно его сразу же сточить. О, соперник первый, класс. Ой-ой, моя мыша должна победить, это точно. Нужно быстрее бить эту мышку, чтобы победить и остаться самым лучшим королем в этом лесу. О, так, побежали дальше. Что же тут такого еще есть? Орешки. Орешки они добавляют жизни и добавляют сытности нам. Лес, он очень опасен, не знаешь, кого тут можно встретить. О, другие мыши тут даже бегают. Белые? Класс, сыр! Е-е-е, ура! Я нашел эту нычку крутую. Нужно тут все облазить и узнать, что же тут на самом деле творится. О, барсук! Это барсук! Ничего себе, какой он большой! Я к нему, наверное, не буду нарываться, а то он точно сможет победить меня с одной плюхи. И это будет очень страшно для нашей мышки. Нужно находить что-то очень вкусное и приносить потом в нору, если не захочешь его, конечно, кушать. Текст. Вижу какую-то нычку. Опа! И еще один сыр попался мне. О, да это же дом людей. Нужно проверить, что же у них там интересного есть. Где же тут нора? Где вход в дом? Ой-ой-ой, я его пока не вижу. Нужно быть очень сильно внимательным. Да, вот эта нора. Теперь мы уже в доме. Были 5 минут назад в лесу, а теперь уже в домике у людей. Надеюсь, их нету дома. Это же кошачий корм. Тут наверняка есть коты. Надеюсь, что они забрали его с собой в путешествие, потому что нам тогда не поздоровится. Да это же паук! Ой-ой-ой, он прыгнул как высоко. Нужно убегать от этого паука. Ой, ого, он напал на нашу мышу. Ай-яй-яй, сматываем. Надеюсь, он сюда не сможет запрыгнуть. Он запрыгивает. Ой, эй, мыша, давай быстрее убегай от него. Так, запрячемся. И тут он достал. Какой-то вообще неугомонный паук. Он съест нашу мышу. Ай-яй-яй. Сюда запрыгнули. Так. Монетка. О, сзади же паук нас грызет вовсю. Давай, убегай быстрее. Я думал, что можно что-то скушать, но он не дает нам это сделать. Получила наша мышка по заслугам за то, что нарвалась на этого чувака. Ну а мы убежали от него потом и продолжаем собирать дальше. Это нитки у нас. Нитки тоже пригодятся в норе, потому что ними можно что-то завязать или сделать какую-то интересную штуку. Ого, сколько их нужно собрать? 50 штук. И что же нам будет за это, если мы все соберем? Нет, сюда мы не идем, это дорога в лес. Нам нужно возвращаться обратно. Что тут еще наши людишки припрятали? Так, нужно убедиться в том, что тут все спокойно. А то я уже пугаюсь этого паука, который на нас напал. Оп. Так, опять. Как будто все для нас тут поставили. Ай, класс, как я люблю прыгать этой мышей. Эта монетка мне очень сильно понравилась. Давай ее выбросим. Видели, она в воздухе умеет парить. Круто. Покушали сыр. Давайте хлебушек. Есть! И новый уровень. Наша мышка стала намного быстрее и сильнее. И здоровья ей очень много прибавили. Так, несем обратно в нору. Давай, мышка, давай. Есть. Нет, есть. И теперь уже 5 вот таких вот ниток у нас есть. Быстренько все получается, правда, пацанчики? О, очередные нитки.
зачем вот столько людям этих вот ниток? Они что там, хотят себя завязать или зашить? 6, ура! По чуть-чуть, понемножку, и мы все-таки добираемся к своей цели. Нужно проверить, какие же тут есть еще комнаты. О, да тут вообще тьма тьмущая комнат. Зайдем на кухню. О, сколько тут места, какое же тут все большое, и паук там даже есть. Проверим в шухлядах, что тут есть. У нас есть бумага. Зачем она мне нужна? Она несъедобная. Монеточка. Да это же мышка. Ой-ой-ой-ой. Мышка, ты видела? Это же кошачий корм. В миске очень много было корма. Значит, где-то здесь бродил кот. Все очень логично. На мусорку я не могу выпрыгнуть. Ой-ой-ой, давай быстрее пробегай, а то паук опять нападет. Мы решаем взять с ней ниточки и обратно отнести их в берлогу к нам. Уже вытоптал тут дорожку. Скоро будет очень хорошо видно, где же тут нора. Даже мышка все бегает и бегает. Упс. Сыр вкусненький, да, но его там пока нет, он там не лежит. Сыр мы в прошлый раз скушали и в нору его не забрали. Побежали дальше, побежали. Посмотрим, какие же тут еще есть комнаты. Это спальня людей. Фух, я оттуда оставил еще секретные материалы, которые мы сейчас отнесем сюда, в нору. Опля! Есть, пускай тут валяются, а людишки потом будут думать, где же наши документы делись. Ай-яй-яй-яй, паучок, не нужно нас кушать. Мы с тобой лучше будем дружить. О, как я высоко прыгнул! О, да я даже и так умею лазить. Там какая-то белая мыша была, вы ее видели? Крутотень какая-то. Ох, вон она бегает. Я пока на нее не буду нападать. Ну, нам нужно больше союзников, чем врагов. Салфетки. О, они несъедобные, и взять я их тоже не могу. Ох. Проветримся-ка на улице. О, да это же змея! Фу! Ловко я пробежал, обычно змеи очень быстро нападают. А тут я нашел нычку. Фу! Сколько звездочек много, но уровень пока не набрал. Пройдемся дальше. Там где-то точно есть очень много тайников. Да, вон я один увидел. Есть. А ну иди сюда, сыр вкусненький. Опа! Кто тут еще у нас ходит и бродит? Пока никого нету, это очень хорошо, это меня радует. Нужно подкрепиться. Есть все. Теперь я не голоден. О, ха, класс, я как будто знал, видели, еще и уровень заработал. Что тут еще есть? А, вон, видели, на дереве есть нычка. Как же туда добраться? Что-то я не могу допрыгнуть. А ну давай. Оп, есть. Не падай, давай вверх. Пошли вверх. Есть. Медленно. Йоу-хо-хо. Это было просто. Соперники, где вы все попрятались? Я когда бегал в прошлый раз, здесь тут было очень много всяких зверей. Ну, наверное, когда моя мыша выбегла на охоту, все они попрятались тоже по норам. Давайте-ка сразимся с этим пауком здоровенным. А ну иди сюда. Фу. И тут начинается очень сильная схватка. Паук против мыши тоже победит. Моя мышка будет побольше, и она побеждает паука. Ну что, пацанята, до следующих встреч. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.